Короче, что-то пищит. Думал и с правой стороны, когда с левой. В общем, есть подозрение, что вот эта тяга скрипит. Где-то она или трет, может там возле колдуна. Но факт тот, что она получается вот каким образом. Сейчас. Или вот тут Silent. Хрен его знает, что оно может быть. Или вот это месте может. Вот это вот она. А тут может поскрипивать. Хрен его знает, надо смотреть. Может помазать. Так, ревизия подсказывает, что вот это может быть. Вот этот люфт. Вот тут он есть. Если присмотреться. Вот это она, скорее всего, есть. Вот она.